Спасибо. Новое служение. Когда-то в этой церкви была большущая воскресная школа. Мне вот рассказывала Наташа, говорит, что вообще все, все мессюры пришли через Наташу, да, через воскресную школу. Вот. Там другие, кто это самый. И когда я приехал сюда, кстати, 14 лет назад. Я уже, да. а сегодня вот это, 14 лет, завтра, завтра. Да, да 14 лет я уже. Четвертую часть жизни я уже здесь. Ну ладно. И вот это самое. Когда я приехал, детей было много. У меня есть фотографии. Дима в воскресной школе. Сашко, Александр Николаевич, Лида, вот, ну, да. Лида Ли, да, мне нравилась тем, вот как не шел я это самое, она в школу когда идет, и вот сколько раз она меня встречала, потому что я же там крутился, а она в школу ходила, вот каждый раз она со мной здорова. день пять раз встретились, пять раз здравствуйте. Да? Помню ее шапка, это мне такая интересная. Вот, то есть все это были, и вот многие из вас же были в воскресной школе, да? И это самое, ну кто-то замуж вышел, кто-то женился, поуезжали, поприезжали, ну, всякое, да. Это жизнь, это нормально. И вот как-то как как волна ушла, эти типа, повырастали, как-то то, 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 то что-то долгое время у нас ничего, то мы пытались на улице ну, служить детям города, что-то получалось, что-то не получалось, благодать была, не была, ну, шли, двигались. И тут сейчас открывается просто благодать на то, чтобы начать у нас снова воскресную школу долго мы думали, долго молились спасибо всем, кто молился вот. и потихоньку сегодня мы начинаем уже первые шаги были предварительные шаги я очень признателен ребятам, помощникам вообще тех, кто участвовали и Костя Сколи, они там и, и Костя Карпанюк, он предоставил помещение нам и, и Наташа, и, и кто там еще ездили, возили, покупали, там они что-то пилили. В общем, еще мало что приготовлено, да. Но он для начала на сегодня уже есть. И, это самое, и сегодня мы давайте помолимся и благословим это начало. А кто, Коля, кто у нас керевник вообще? Наташа. Наташа. Наташа сюда. Если... Вот это такая маленькая. Вот это начальник будет. Да. Ты потянешь? Конечно. Страшный. С Богом потянешь. Да? С Богом потянешь. Да, это страшно. Мне самому страшно, не бойся, я сам В общем, Наташа у нас будет вести это служение. Керевник, да? Как мы тебя назовем? Директор. Директор. Ну, как раньше было, да? да. Вы же директор. Вот, кстати, директор. Не, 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 не Вы же были директором? Ну, я не была, я учителем была. Директор. А, а директором кто был? Лариса Васильевна. А, Лариса И Таня Потом Янута, да. Это ну. Потом Надя Лариса. Ну, в общем, будешь ты директор? Да. А? а Хотя, вот. да, Довольно, директор. Хорошо. В общем, назначаем мы тебя директором. Вот. Кого? Значит, теперь так, всех, у кого есть желание участвовать, подключаться там, вы не идите ко мне, чтобы я ее уговорил, чтобы ее взяли. Я вообще туда не вмешиваюсь. Единственное мое участие это деньги. Вот пастор надо тысячу гривен, нате. Пастор надо двадцать тысяч, нате. Пастор... Все, стоп. Я разошелся. Вот. вот это вот что я, и молитва. А вот все, что он, кого там брать, кого не брать, кого воспитывать, кого перевоспитывать, кого отлучать, это все она будет решать. С ней разбирать. А, она, а я уже с ней буду потом разбираться. Потом еще что. Я так понял, что мы будем подключать родителей, да? Мы будем совместно с родителями работать. Поэтому родители, не идите ко мне жаловаться. А Наташа мне сказала, она такая всякая. Я знаю, какая она всякая. Вот. Вы с ней разбирайтесь. Она все понимает. Она помазана на это. Что еще? Команда. А, значит, команда, да. В общем, выработается. Кто-то придет, кто-то уйдет, кто-то не сработается, кто-то сработается. Это нормально? Да. Потом мы хотим еще поставить здесь ведерко. Пока будем использовать ведерко планета, э, планета детей, да. Вот э, очень желательно, чтобы вы участвовали в сеянии. Поддержка. Да, есть десятины, которые э, это идут на это служение. Но я бы хотел, чтобы для вас еще открылась возможность куда сеять. Поэтому, если у вас есть такое на сердце, пожалуйста, планета детей, красная, красная века, века. Да, вот туда бросайте, сейте и участвуйте. И еще просьба, кроме сеяния, молитесь за это. Если у вас дети, нет у вас детей, вы уже там не имеет самых... значения. Молитесь за это служение. Почему? По всему миру идет сейчас волна. Пробуждение идет через детей, через молодежь. Это то, что легче всего еще лепить. Например, меня Бог призвал 36 лет. Я уже был такой закостенелый. У меня уже было такие мнения свои, что я до сих пор бывает с некоторыми вещами истины не соглашаюсь. А они, молодежь, дети, да, это то, вот то что с него нужно брать и с него лепить. Вот это с них как раз сейчас вот эта работа. И они пройдут через воды, и то, что мы вложим в них сейчас, это будет влиять на их жизнь. Кроме того, не забывайте, ну я еще молодой, еще 50 лет потяну. Да. Вот. А, да, а это самое. А потом же после меня надо что-то кого-то заменить, да? да? И вы еще там 55 лет проживете, и даже больше молодежи, то вообще там много. Вот. А все равно же после нас надо оставлять поколение да, новое. На и наша задача с вами вырастить это новое поколение. Это те, кто будет выращены в нашем доме. И поэтому нам нужно будет влиять на этот город через будущее поколение. Поэтому это настолько важно, что за это нужно молиться и очень серьезно. Аминь? Аминь. Аминь. Ну, Она если... Же Я... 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 Я же ответственность на тебя наружаю. Себя. На тебя. И, в общем, если к вам подойдет вот эта молодая, красивая Наташа, и скажет. Наталья Николаевна. Да, Наталья Николаевна. Да, директор. Наталья Николаевна, все. Я извиню. И скажет, пример. примеру. Ну, к примеру. Вот подойдет. Сестра Рая. Я вас приглашаю в следующую субботу. Помочь мне даже. Да, послужить с детками. Это большое благословение. Вот пример, Или же, это, например, или просто сестра Свет. Пастор Свет. У вас есть служение в ягодыне в субботу? Нет, нет. Вот и хорошо. Приглашаю. Ваш старый опыт, очень серьезный, когда вы были учителем, вы сами только что себя выдали. Нам поможет. То есть не стесняйтесь. Или, например, там, скажем, э, Юрченко. Да, ну, это, Сергей, да, Сергей Юрченко, Юрченко да. Вот. Брат Серега. Вы с ребенком ходите, да. Нам нужен конь. Знаете, я до сих пор помню, в 2005 или 2006 году Юля получится. Рассказывала на 8 марта стихотворение «Пастор Конь». Да, я помню, хорошая <с1> И может быть на служении для детей понадобится конь И чтобы не брать коня, который может не проконтролировать себя, да? Нужно быть кого-то из мужиков, который может не контролировать. И надо получить... Да, ну, в общем, оно, конечно, э, я понимаю, может смешно, но нам нужна помощь. Посмотрите, почему. Я хочу, чтобы вот это вот все, что затеяно, да, не выполняла Наталья Николаевна, а чтобы это было ответственно всей цели. Аминь, да. Потому что... Не только молитвами, не только деньгами, но и участием. Надо пойти поубирать, что-то там сделать, то-то-то. Раз, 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 побежали подключились. Это наша, это одна семья. Эти дети это наше будущее. Аминь. Поэтому пусть это будет не служение, а то, то Наташа на служение пусть она дома, сама там возится. Не, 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 пусть это будет наша ответственность. Мы все будем участвовать, взращивать это служение. Аминь. Потому что Аминь. это будущее. Потом поднимутся бабушки, будем взращивать бабушек. Поднимутся еще, будем взращивать остальных. Но на сегодня это вот это. Это, это тебе. И давайте мы помолимся, а потом позовем детей и помолимся за детей. Отец, мы благодарим Тебя за это новое, Господь, за это новое начало. Мы просим, Господь, то, что Ты начал, благослови, Господь, благослови начинание. Благослови Господь Наташу, благослови Господь как руководитель этого служения, благослови ее командой хорошей Господь, благослови Господь всем оборудованием, благослови Господь все, что ты будешь вкладывать в ее сердце, Господь. Пусть реально это будет во имя Иисуса Христа. Боже, мы просим Господь видение, Господь, четкое видение, чтобы она понимала, как строить и что строить в этой школе, Господь, какая школа должна быть, Господь, во имя Иисуса Христа. Боже, вложи в ее сердце, Господь, понимание ответственности а также способности, Господь, которые ты вложил мне, пусть они реализуются в организации этой школы во имя Иисуса Христа. Боже, пусть через служение этой команды, которая будет сформироваться, дети познают Господа как Спасителя своего. с самого детства. Ты сказал, что научи юношу в начале пути его. Боже, это начало, благослови Господь. Боже, мы просим, чтобы дети познали Тебя как живого Бога, познали спасение познали Господь, истинный Твои, Господь. Ходили путями Твоими, научились ходить путями Твоими, чтобы, Господь, их жизнь преобразилась, и через них Ты мог влиять дальше, Господь, на это общество во имя Иисуса Христа. Боже, мы благословляем Наташу, благословляем всю команду во имя Иисуса Христа. Боже, помазание Духа Святого Господь пусть будет на ней, когда она будет наставлять детей, когда будет молиться за них. Боже, подтверждая ее молитвы чудесами, знамениями и исцелением детей во имя Иисуса Христа. Боже, это сердце, Господь. Пусть это сердце матери, сердце отца будет, Господь, которое примет всех детей, которые придут, Господь, в эту школу во имя Иисуса. Христа. Боже, пусть хватит места в этом сердце для каждого ребенка, Господь, во имя Иисуса Христа. Благослови, Господь, во имя Иисуса. Мы Тебе доверяем, Тебе воздаем честь и хвалу, во имя Иисуса Христа. Аминь. Вот мы благословляем во имя Иисуса Христа. Пусть через это малое начало Господь, начнется большое служение для детей города и за городом дальше, Господь, во имя Иисуса Христа. Пусть они, Господь, с детства познают Тебя, познают истину Твою, Господь, познают милость Твою и любовь, познают спасение Твое во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Господь, за это начало, за этот початок, Господь. Пусть через них, Господь, Твоя рука будет двигаться, расширяя Царство поет для таких как они во имя Иисуса Христа. Спасибо тебе, Царь. Честь тебе и хвала во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.